Государственная программа Российской Федерации «Развитие образования и стратегия развития воспитания до 2025 года» ставит перед образованием непростую задачу – подготовить ребенка к жизни в обществе будущего. Наши дети вырастут и овладеют профессиями, которых пока не существует. Будущим специалистам потребуется всесторонняя подготовка и знания из самых разнообразных областей науки, технологий и инженерии. Процесс обучения должен быть не просто интересным, он должен стать и интеллектуальной потребностью каждого ребенка. Сегодня мы реализуем проект инновационной деятельности STEM-мастерская по апробации и внедрению системы развития интеллектуальных способностей дошкольников и вовлечения их в научно-техническое творчество, разработанный на основе парциальной модульной программы STEM-образования детей дошкольного и младшего школьного возраста. Подготовка педагогических кадров является неотъемлемой частью реализации проекта STEM-мастерская. STEM – это синтез естественных наук, технологий, инженерии и математики. STEM-образование использует научные методы, технические приложения, математическое моделирование, инженерный дизайн, что ведет к формированию инновационного мышления обучающегося. Ведущей составляющей STEM-мастерской является экспериментально-инженерная деятельность, где непринужденные занятия в виде игры развивают воображение. Дети учатся считать, измерять, сравнивать, экспериментировать, развивают навыки коллективного общения. Это помогает приобретать им математические, филологические и инженерные навыки. STEM-образование детей дошкольного и младшего школьного возраста представлено в виде интеграции образовательных модулей. Образовательный модуль дидактической системы Фрёбеля дает ребенку возможность проводить экспериментирование с предметом окружающего мира, формирует освоение пространственных отношений, дает возможность освоить конструирование в разных ракурсах и проекциях. Этап за этапом мы строим фигуры, нас увлекает архитектура. Дома создаем с трубой и с крылечком, фонтаны, сады и мосты через речку. Образовательный модуль экспериментирования с живой и неживой природой формирует представление об окружающем мире в опытно-экспериментальной деятельности, формирует экологическое сознание. Исследуем все, что нас окружает, что пахнет, шипит, пищит и летает. Научные знания очень нужны, и людям всегда пригодятся они. Образовательный модуль лего-конструирования формирует умение группировать предметы, умение создавать новые образы, фантазировать, использовать аналогию и синтез, умение создавать конструкции и моделировать объекты на основе базового крепления деталей. Стать мечтаю инженером, чтоб машины создавать, проектировать ракеты, их в космос отправлять. Образовательный модуль «Математическое развитие» помогает детям освоить комплексные решения задач математического развития с учетом возрастных индивидуальных особенностей по направлениям – величина, форма, пространство, время, количество и счет. Мы играем и читаем, стать учеными мечтаем, чтобы думать, вычислять и задачи сложные решать. Образовательный модуль «Робототехника» позволяет развивать логику и алгоритмическое мышление, формирует основу программирования, развивает способности к конструированию и моделированию. Робототехника – самая инновационная и востребованная часть современной образовательной среды. Образовательный модуль «Мультстудия. Я творю мир» позволяет освоить информационно-коммуникационные, цифровые и медийные технологии, формирует организацию продуктивной деятельности на основе синтеза художественного и технического творчества. Сказки сами сочиняем, а потом мультфильм снимаем. Быть мультипликатором очень увлекательно. STEM-мастерская вдохновляет наших детей, будущее поколение изобретателей, новаторов и лидеров. Проводить исследования как ученые, моделировать как технологи, конструировать как инженеры,
аналитически мыслить как математики. STEM – это увлекательно, познавательно и